Глаза цвета небесной синевы. Это отличительный признак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал власть над всеми ветрами земли. Печать ветра. Перевод Шар-Шар. Стой! Именем Макдональдсов я остановлю тебя. Хорошо. Метатрон. Эпизод 22. Решимость и сомнение. Она значила для Казумы все. Даже сейчас его сердце принадлежит ей. Ты должна одолеть Суэлин. Аяна, только ты можешь остановить Казуму. Это невозможно. Не может быть, чтобы я могла победить. Поверить не могу, что Ягами помог Уцуми похитить Куда. Следуя за Уцуми, он может найти пандемониум. Чего и следовало ожидать от Казумы. Тогда мы можем все отменить. Думаю, что если мы отметим все места, в которых обычно появлялись Зиды, то сможем найти Ягами. Нет. Продолжайте. Почему? Неизвестно, нашел Казума пандемониум или нет. Если нет, то его охота на Сидов продолжится. Мы не можем позволить ему и дальше творить беззаконие. Казума. Брат. Кто тут? Сузухара? Сиризава? Какое совпадение, что я встретил вас здесь. Рен, а что ты тут делаешь? Нет, это вы что тут делаете? Парк закрыт. Мы беспокоились за тебя, Рен. Сегодня в школе ты выглядел таким подавленным. Ты был такой печальный. Мы же ведь друзья. Я могу помочь.
Рен, я помогу тебе. Нет, я. Нет, я. Я сказал я. Я. Спасибо. Простите, что заставил беспокоиться. Но здесь и правда опасно. Большое спасибо, но... Приступим, маг ветра. Если я одолею тебя, то смогу заработать немало очков. Я смогу стать мастером. Брат? Рен, что ты тут делаешь? Брат, я искал тебя. Черт. Так тебе меня не убить. Пожалуйста, остановись. Что тебе еще от него надо? Он больше не может драться. Брат! Не путайся у меня под ногами. Брат! Серезава, отпусти! Я должен остановить брата. Ты все равно не сможешь его переубедить. В худшем случае ты будешь убит. Это твой брат, да, Рен? Поверить не могу. Чего это он так сильно изменился? Брат. Никаких следов Ягами. Ясно. Но, по крайней мере, теперь очевидно, что Ягами все еще не нашел пандемониум. Тебе не кажется это странным? Когда Казума нападает на Сидов, он делает это, когда они сражаются друг с другом. Но если верить Рену, там были только Казума и Сид. И что? Что тут сделал пострадавший? И почему здесь был Казума? Допросить его сейчас невозможно. Твой брат был сам на себя не похож. Его глаза были такими страшными. Даже Рена он не слушает. Остановить Казуму никому не под силу. Я должен остановить его. Я должен остановить брата. Нет, Рен! Он слишком опасен. Все равно, я должен. Я понимаю, что он сейчас чувствует. Когда тебя лишают самого дорогого тебе человека. Когда его кто-то использует. Я никогда не прощу этого. Он думает об Аюми. Но брат ошибается. Он не должен жить прошлым. Я хочу, чтобы брат стал таким, каким был всегда. Неважно, насколько сильны его чувства Цуилинг, я все равно спасу его. Рен, я никогда не сдамся. Вот оно.
Бинго! Нашла! Объявление сегодня в полночь, сбор в здании Фудзими Нояма. Пандемониум. Аяна, думаю, я смогу помочь спасти Нанасе. Рен, не будь безрассудным. Дай мне знать, если что-то случится. Спасибо. Катерина. Рен, да? Младший брат Казумы. Он очень храбрый. Наверное. Он поразил меня до глубины души. Если бы я не была ранена, я бы пошла с ним. Если бы, какая досада. Освободи Казуму от его прошлого. Как я могу это сделать? Принцесса Канаги? Нынешний Казума поглощен прошлым. Его не интересует настоящее. Что я могу сделать? Кирика сказала, ты должна заставить его осознать, что настоящее значит больше, чем прошлое, и сделать это можешь только ты. Но я не думаю, что настоящее что-то для него значит. Погоди-ка. Это Кирика тебе сказала? Да. Не могу поверить, Кирика сказала это принцессе Канаги, а не мне. Чем я хуже принцессы Канаги? Эй, Катерина, ты о чем вообще? Я говорю, Кирика сказала не мне, а тебе. Сказала мне что? Только не говори, что ты не понимаешь смысл того, что сказала тебе Кирика. Не понимаю. Какая же ты глупая! Подумай, разве это не очевидно? Что? То, что имела в виду Кирика, говоря, настоящее, которое что-то значит для Казумы. Это ты, Аяна. Нет, я объясняю это сопернице. Нет, не может быть. Я ничего не значу для Казумы. Ведь он отверг даже Рена. У меня нет ни шанса. Все, как и сказала Катерина. Кирика? Думаю, теперь ты все поняла. Аяна, как же ты несообразительна. Несообразительно? Ты можешь. Нет, только ты можешь вернуть Казуму. Я наблюдала за вами. Попробуй вспомнить об отношениях между тобой и Казумой. Отношениях между мной и Казумой. Когда-нибудь ты станешь потрясающей женщиной. Казума, будь увереннее в себе. Ты уже более чем потрясающая. Даже по сравнению с Цуэлин. Я смогу получить важную информацию. Это Визалиус? Нанасе. А это значит... Уцуми? Ты не Визалиус. Кто ты такой, сволочь? Мое имя Великий Маг. У меня, как и у вас, есть сверхсила.
Но у меня 4-й класс. 4-й класс? Мы всего лишь 2-й. Ты хочешь сказать, что перепрыгнул через 3-й сразу в 4-й? Избранные, благодарю вас за то, что откликнулись на призыв. Я передам вам слова Визалиуса. Завтра в полночь состоится пришествие Пандемониума, источника вашей великой силы в реальный мир. В честь этого я приготовил для вас подарок. Кто ищет силу, идите в Пандемониум. Это соревнование. Первый пришедший получит величайшую силу. Непреодолимую силу, перед которой никто не сможет устоять. Величайшая сила, непреодолимая. Я буду первым. Эй, а где появится Пандемониум? Пришествие состоится в Центральном парке. О нет, это может оказаться важной новостью. Синомия? Нет. Подожди-ка, ты о чем? В любом случае, присылай немедленно. Кирика, я получила СМС от Юкари. Это же... Завтра в полночь в Центральном парке появится Пандемониум. Соревнование сидов началось. Здесь Наносес, с ней все в порядке, но, похоже, меня засекли. Юкари, дурочка, зачем ты это сделала? Теперь не только Наносес, но и ты. Но это ценная информация. Теперь мы знаем, где появится Пандемониум. Нет. Это будет не пришествие Пандемониума. Он был там с самого начала, в Центральном парке. И Казума, вероятно, знал это. Ты о чем? Это СМС-сообщение прислали парню, избитому Казумой. Мне его переслали. Брат? Если победишь мага ветра, то получишь очень много очков. Он находится в Центральном парке. Казума был там все это время. Вероятно, с той самой ночи, когда Куда была похищена. Казума последовал за Уцуми, чтобы определить местонахождение Пандемониума. Винхард знал об этом и послал парня преследовать Казуму, зная, что у того нет никаких шансов на успех. Он просто шутил, провоцируя Казуму. Но я не понимаю. Если Казума нашел Пандемониум, почему он не напал на него? Думаю, он просто выжидает, когда Винхард завершит дело, чтобы все разрушить перед самым окончанием. Тогда Казума объявится перед Винхардом и убьет его, насмехаясь над его отчаянием. Это его возмездие. Казума. Винхард же, зная замысел Казумы, наслаждается ситуацией. Для них это всего лишь игра. Они ставят свои жизни на кон, разыгрывая карты заговора и мести. Мрачная игра. А сейчас была разыграна новая карта. Пришествие Пандемониума. Осталось мало времени. Ясно. Я остановлю Казуму. Сестра! Я не знаю, что значит для Казумы. Кирика, вы сказали мне, что я то настоящее, что что-то значит для него. Если честно, мне это не нравится. Но если я что-то значу для него, я хочу вернуть Казуму.
Не в его прошлое, не к Цуи Линк, а в настоящее. Аяна. Блин, все лавры достались тебе. Если ты проиграешь, я не прощу тебя. И что ты собираешься делать? У тебя же есть план, как вызволить брата из его прошлого. План? Ты хочешь сказать, что не думала об этом? Так? В любом случае, мы должны... Ну, погоди, Казума. Пришло время, Венхард. Я передал твои слова. Сиды скоро будут здесь. Рад слышать. Но я больше не собираюсь быть твоим мальчиком на побегушках. Я хочу, чтобы ты позаботился еще кое о чем. Забудь, я уже обрел максимальную силу. Я собираюсь победить тебя и стать тут хозяином. С чего ты взял, что сможешь победить меня? Ведь это я дал тебе силу. Ученик должен рано или поздно превзойти учителя. Нанасе, ты куда? Веселье только начинается. Я хотела рано или поздно сравняться с тобой, чтобы однажды ты признал мою силу. Я всегда так думала. Поэтому я не допущу этого. Не могу поверить, что такой жалкий неудачник был моей целью. В следующей серии Казуно Стигма. Багровое пламя. Да очни же, наконец! この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。